Дорогие друзья, братья и сестры, церковь, я сердечно поздравляю вас с этим хорошим праздником, праздником жатвы, который символизирует нашу жизнь, наш духовный плод, который мы должны приносить в этот мир. Я желаю вам, чтобы ваше сердце наполняло любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, кротость, воздержание, чтобы мы этими плодами могли служить друг другу и созидать церковь. Благослови вас Господь! Любимая церковь, поздравляю с праздником жатвы!